7 июня. 6 или 7 июня. Конечно, свежо, все такое, но грустно. Что делать? Полить цветы. Воды нету. 13:06. Что делать? Да в такую погоду грустишь. Орёк мы в отпуске. Точнее, на каникулах. Я тоже на каникулах, но это скучно. Что делать? Сегодня все-таки 7 июня. А вы не грустите. Я знаю, что мне делать. Пить газировку не хочется. Скорее бы мне уже в деревню. А вы не грустите. Пожалуйста. А вы не грустите. Ведь скоро у меня путешествие. И скоро шопинг, там все такое. Так что ставьте много лайков. Я так уж быть сниму шопинг. И это видео, где я еду к бабушке в деревню. Пока что скучно. Видите, какая погода? Ну ладно, надеюсь, вы поддержите меня лайками. Ведь это мое одно утешение. И подпиской. А с вами была Елена Бро. Всем удачи, всем бай-бай, друзья!